ассалам. Как Откуда вы? Это прекрасно. Чемпион Махачкала. Город-герой Белгород. А вы откуда? Белгород. А, с... па -па -па. Вам сколько лет, юноша? 19. 19. Вот это хорошо. В армии уже отслужили срочную службу. Нет, если честно. А почему? Ну что вы, не любите родину? Нет. Нет. Ну как это? Служба в армии почетные, почетная обязанность любого гражданина Российской Федерации. Вы же гражданин? Ваша почетная тортика должны поехать в Палестину и там воевать. Ну, так это да, граждан Палестины. Вы же не гражданин Палестины, вы же гражданин России. Нет. В смысле? Я так думаю. Нет. Нет, вы не ну, гражданин ты, России. Ну и за, за, веру. А почему тут вера? Вы гражданин какой страны? Там не сюда, как, как, как вы гражданин. В за веру поедете обязательно. Наберетесь опыта э, при службе в российской армии, а потом поедете за веру. Вы гражданин какой страны? Гражданин России. России. Ну что же вы меня путаете? Я вас не путаю. Вы гражданин России, но свой гражданский долг выполнять не хотите. Mm -hmm. А скажите, а, а, а вот если бы у вас была возможность служить в армии Дагестана, вы бы служили? Нет. То есть вы ни не Россию не любите, ни не Дагестан, ну, нет, да? Здесь нет же, же войны, чтобы здесь служить. Я... Армия же и в мирное время существует во всех странах, правда? Ну да, но то, что вот сейчас происходит, это там, в армию арми, арми, поедешь, и там, через месяц, три-четыре, сразу в Украину воевать. Ну понятно, да, естественно, как же, у нас же специальная военная операция, естественно, они же на нас напали, правда? Это на, на, вас опаде, не наше, не А, опаде. вы, разделя... Это... вы разделяете Дагестан и Россию. Для вас Дагестан не Россия, правильно? Да. Да? Ну вот видите, как, как вот мы с вами и пришли к составу уголовного преступления, которое называется Посягательство на территориальную целостность и суверенитет Российской Федерации. Сначала вас, сначала вас, уважаемые юноша, привлекут к уголовной ответственности. Потом предложат вариант искупить, чтобы в армии не сидеть, искупить свою вину, меру, степень, глубину и пойти, так сказать, принести присягу российскому народу. И тогда в Украину уже без контракта. Пока а еще дядя. можно, пока еще можно. По контракту. А, а дядя, вала, братского района. Двой... Ваш дядя что? Вала, братского района. Ну и что? Начал. Мой дядя самых Фу. честных правил. Отдайте посылку. И вот именно вот, дядя Когда не что в шутку дядя? за не мог. Ну так что, что ваш дядя глава какого-то там района? А я не начальник плохо. Белгородского городского военкомата. Ну, плохо, да мне плохо. на вашего дядю. Если ваш дядя то так есть... же точно не любит Россию, как и вы, то место вашего да. дядю, дядя у меня здесь, в кабинете сначала, а потом на фронте. Почему я он глава района был, России, а в воспитал, племянника, как... воспитал племянника, воспитал племянника любви к России? В чем дело? Это я тебя понял, понял, но я тебя должен предупредить, что наш разговор фиксируется с э, согласия главы белгородского городского суда и по его санкции. Ну я тебя, я тебя понял. да, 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 да. Значит, встретимся у меня в кабинете и поговорим, так сказать, глаза в глаза. Жду тебя, жду. Давай, установим твою да. личность, и, значит, ага, тогда, да. тогда, значит, будем разговаривать несколько по-другому. Ну, покажи как кабинет? Ну, Зачем? Это будет. у меня комната отдыха. Чего я тебе кабинет-то буду показывать? С какой такой радости? Ну, ты кто ну, такой? Я ты я человек, думаю, не любящий я... Россию. С какой радости я тебе буду показывать дислокацию подполковника Бондаренко Степана Андреевича, генерала армии Упара Парамана Шухевича? С какой радости, чтобы это сюда дроны вражеские навел? А может, ты предатель, исходя из твоих слов последних? Может, ты враг засланный казачок? Мы тебя научу родину любить. Какая Грузия? Махачкала, ты сказал. А теперь Грузия. Ты посмотри на него. Дядю сюда зови, давай. Дядю позови. С дядей хочу с тобой поговорить. Все. Ну. Ничего дивного. <клых> Узнал. А кто знал? Да это я не вам. Парень перед вами был. Что делаете? Чем занимаетесь? Ну, это прекрасно. А почему не наше? Не патриотично. Жигулевская Балтика. Я уже устала его пить. Я в Самаре живу. Ну, какое у вас там местное пиво есть? Ну, Жигули. У вас же местное Жигули. Фон Вакан. Где? Какой там еще? Ну, а вы вот это импортное пьете. Поддерживаете врагов наших. Ну, что вы. Ну, правда. Ну, сладкое просто. Сладкое. Ну, Чаю да. попейте. По психологу. Я врагов не поддерживаю. Спокойно. В смысле? Вы пьете иностранное пиво. И что? Ну, это же... Давайте не ведите. Не ведите себя как хохлы. А я украинец. А украинец? Ну я из России, но украинец. Или нельзя так? Слушайте, ну у меня папа тоже украинец. Вот видите, а вы он например, тоже в России. Как хохлы и -то тоже как -то. в России живет? Но он так себя не ведет, как вы. А я, по-моему, очень прилично себя веду. Ну что вы? Ну зачем вы так на меня наговариваете? А мама у вас кто? Вы военный? Да. А мама у вас кто? Мама у меня э, лейтенант в, в отставке, в, ну, военный врач. Я разве об этом спросил? Вы сказали, папа у вас украинец, а мама? Татарка. Ну, вот это вот все. Причем тут лейтенант в отставке, военный врач. Папа, папа, папа у меня полковник в отставке, погранвойск. А я подполковник действующий. Ну, вот, у меня папа закончил Львовское военное училище. Львовское? Бандеровец? Так точно. Он по-украински умеет разговаривать? Да мы уже обрусели давно. Ну, папа там, может, помнит? Я, так бы, уже не... я бы его к себе взял в штаб. Мне нужен человек, знающий украинский язык хорошо. Ему 74 года. Куда вы Сколько? 44. 74. 44? 74. А, 74. Ну да. А вы не лейтенант случайно? Нет, я по военным стопам не пошла. Мы всю жизнь по гарнизонам. Я хотела врачом стать, но мне мама не решила. Я педагог по образованию. Что вы преподаете, леди? Начальные классы. Преподаете начальные классы, да? Математику, так точно. ну то есть э, фи ну, физики там нет, Математика, да? Математика рус русский и чтение. Ну, не литература, а чтение. Ну да, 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 буквы вот эти вот все, да? Скажите мне, как вас зовут? Имя у вас есть? Ну да, да, да. А зовут вас как? Лалита Александровна. Лалита Александровна. Вот как художник-художнику? Лалита Александровна, вы рисовать умеете? Не особо. А этих как их? Буквы, буквы, да? А Какие-то азы истории у нас в школах преподают детям? Ну, конечно, истории преподают, только я не знаю. Нет, я понимаю, но азы истории в начальных классах есть? Что-то вы рассказываете им о прошлом? Нет, о... Нет, нет. Нет, нет. нет. В начальных классах обучается только русский язык, это ну, письменности, орфография. А, ну, как правильно пишется. Каллиграфия. Там правописание. правописание и все остальное. Ну, это хорошо, да. это очень хорошо. И, и ну, нет, это литература, допустим, писателей русских, там, сказки какие-то, ну, вот такой стихи aja. там учат, и, ну, вот такое все. А, нет, а кого, кого из русских поэтов сейчас вот в, в начальных классах читают? Маршал. Самуил ага. Яковлевич? Так это ж этот дядя мой студия Бекер Самуил Яковлевич. я Вы не знали? Нет конечно. Расскажите что-нибудь маршака. Мне очень интересно. Хочу впасть в детство. Да. Крошка сын к отцу пришел а и спросила кроха. Давайте. Что такое хорошо, а что такое плохо? Все, училка. Интересно, она, она и на уроках такая?